О, Господи. Ну что ж, наш сегодняшний вечер уже потихонечку близится к завершению. Вот. И завершит наш вечер. Встречаем Елену Гречишкину. Ленуська, мы тебе сегодня дебют. Ты первый раз в Новосибирске? Да, я первый раз выступаю в Новосибирске. После своего переезда в этот город. Обычно в Москве, А где, да, я не до этого в Барнауле, да, я же в Барнауле. И очень рада, что Саша меня пригласил. Саша, вообще красавица. Спою сегодня. Ребят, давайте Саша и песни. И несколько своих любимых песен. Леночка, мы тебя любим. Я вас тоже. Спасибо. When she's gone, it's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone, and she's always going to burn out anytime she goes away. Wonder the sun when she's gone, where she's going to stay. Следующая песня моя была написана не так давно, это весной. Ну, да, что-то я волнуюсь, сейчас это все пройдет. Все будет хорошо. А я не заметила, как ты сюда пошла. Постучалась в двери ночь. Что скучаешь, подруга, ответь. Раньше ты гнала меня прочь, крепко сжав в руках свою плеть. Я не буду тебя душить.
слез и ручьями лжи твое прошлое решить я не буду. Захочешь, скажи. Следующая песня была написана в 2010 году для конкурса «Народное кино». У нас в Алтайском крае снимали сериал «Пока цветет папоротник». И там был конкурс саундтреков к фильму. То есть этот фильм снимался на народные средства, там участвовали обычные люди. Ну, не только, конечно, и актеры. Вот. И был в том числе конкурс саундтреков. Моя песня по голосованию не прошла, но заслужила тоже некоторое внимание. Участник. Далеко девица, далеко красная, день и ночь мается, сужена вас ждет. Посадил он цветок в сердце красавицы. Чувство то нежное дева бережет. Приходи, милый мой, приходи к девице, разбуди тот цветок, что в ее груди. Ждет тебя юная, ждет и надеется вмиг, осчастливит их тот цветок. Говорит с птицами, о любви молится, сужена вас ждет. В сердце огонь горит, чувство глубокое, пламя высокое над землей поет. Приходи, милый мой, приходи к девице, разбуди тот цветок, что в ее груди ждет. Лена, ты пишешь о себе? Не знаю. К
сложно сказать. Я пишу в каком-то состоянии, в котором переживаешь, а ты это пишешь. А в каком переживаешь? В любви. Вообще у меня все песни очень спокойные, поэтому сегодня вечером уже веселых песен не будет. На ночь такое спокойное настроение, чтобы приехать домой и... Нести подушку. Замечательно. Можете подушку принести. Нам хорошо. Нам главное, чтобы от души. Тоже обычно как получается? Напишешь стихи, ну, а потом... Спустя какое-то время рождается музыка. Да? Стихи были написаны полгода назад, да. И вот совсем недавно написала, придумала музыку. И сейчас такое тоже как-то. А у тебя вместе рождается музыка? Когда как? Бывает вместе, бывает, да. А пустота, она как ветер у меня над головой. Тает в небе, не дает остановиться. И не могу я быть спокойною с тобой. Нам не хватает сил, чтобы друг другом насладиться. Пустота, она как ворон в черной вышине. Кружит и видит, что с тобой уже мы. Все то, что не разбито. А пустота, ей больше нечего сказать, лишь наблюдать, как перед ней в бессилье кто-то бьется. Не ждать, не верить, не любить, не вспоминать, не ждать, не обещать, что кто-нибудь вернется. Она как ветер у меня над головой, стирает прошлое, взрывая мысли и воспоминания. И не могу я быть спокойною с тобой, сорвется с губ ей вопреки мое признание. Пустота читает мысли, чувства и мечты. Терзает душу, молча рвет на части. И не заботится о том, кто я, кто ты. Смеется, видя, как мы гонимся за счастьем. Смеется. Песня группы «Король и Шут». Нет. Ну, у них есть разные песни, да, вот из акустического альбома очень нравится «Девушка и граф». Вот. Если мне кто-нибудь графа подпоет, будет здорово. Из мужчин. Попейте графу, пацаны. А что тут написано? Слова есть. Пацаны, граф. Если песню знают, можно... Нет, Лена, придется тебе, как нежной женщине, вывозить все самой. Ну, песня тоже о любви. Это да, это о любви точно. С прекрасной дамой граф разгуливал по парку. Во мгле виднелись очертания замка, где у ворот собака грустно завывала. Девица графа очень нежно обнимала. Какая
отдать за наслаждение. В них есть блаженство и любовь, как сон и пробуждение. Но граф всегда один под леденящим сводом тьмы. О смерти обожаю. Очень нежно, очень нежно. Спасибо. Правда, первый раз. Еще? Отлично. Можно? Такая тоже коротенькая. Ну, не тоже, а коротенькая. Твоя? По сравнению с другими. Да. Моя песня. Соловей у нас тут. Романс. Стихии Николая Гумилева. Исполняет его Николай Носков вообще. Сейчас ты вот. Помахнусь чуть-чуть. Ну, тоже в своем, в своей такой, как сказать, в своих переживаниях, да. Ну, я думаю, я запишу эту песню. Да? Нет. Это перед последней. Я все такое нежное, такое удивительное. Я вот впервые слышу вот такое исполнение. Это перед предпоследней. Перед предпоследней. Тимофей, молодец.
самых белых облаков. Искать увянувшие розы. Искать увянувшие розы. И слушать мертвых соловьев. Однообразные мелькают. Я могу тебя очень ждать. Это стихи Асабова. Эдуард Асабов. Ты как, еще не выехал? Ну, сейчас только будешь морозов. Я могу тебя очень ждать. Долго-долго и бедно-бедно. И ночами могу не спать. Год и два и всю жизнь, наверное. Пусть листочки календаря облетят, как листву сада. Только знать бы, что все не зря, что тебе это вправду надо. Я могу за тобой пойти по чащобам и перелазам, по горам без дорог почти, там, где черт не ступал ни разу. Все пройду, никого не коря, одолею любые тревоги. Только знать бы, что все не зря, что потом не предашь дороги. Я могу для тебя отдать все, что есть у меня и будет. Я могу за тебя принять горечь злейших на свете судеб. Буду счастьем считать даря ежечасно. Только знать бы, что все не зря, что люблю тебя не напрасно. Только знать бы, что все не зря, что люблю тебя не напрасно. Любите друг друга. Знаешь, в первый момент какая-то вот грусть почувствовалась, а потом вот любовь пошла вот такая. Волнение прошло, наверное. Что? Волнение. Открой свое сердце. Волнение, да, волнение, правда. Вау! Спою.
спою еще одну тогда свою песню. Свою. Как называется? Песня называется «Буду с тобой». Она в двух вариантах. На русском и на английском. На английском. Я ее и так. Да. Отлично. Мы колхоз, нам на русском. Закрыв свои глаза, я вижу свет твоей улыбки. Спасибо, небеса, за то, что ты моя попытка любить. Куда ты пойдешь, я за тобой, и где б ни был ты, я буду с тобой. Любовь моя ради тебя, снова я грущу одна. Хочу сказать тебе люблю, пытаюсь подобрать слова, но не могу. Спокойный голос твой твердит одно: любить нет смысла. О Боже, что с тобой? Над нами ненависть повисла. Пойми, куда ты пойдешь, и я за тобой, и где б ни был ты, я буду с тобой. Любовь моя ради тебя, снова я грущу одна. Хочу сказать тебе люблю, пытаюсь подобрать слова, но не могу. When I close my eyes, I see your face smile to me. Солнце мое.